Head külalised, head sõbrad, mina olen Mall Hellam, olen Avatud Eesti fondi juhataja ja mul on Avatud Eesti fondi nimel äärmiselt hea meel tervitada teid siin Käsmus sellisel vihmasel päeval, aga sellisel erakordsel pealelõunal. Avatud Eesti fond tähistab sel aastal oma 25. sünnipäeva ja meil on alati hästi tähtis olnud see, et oleks pidev vestlus, arutelu nii inimeste kui valitsejate vahel, aga ka ühiskonna sees, meie oma vahel. Ja et see vestlus ja arutelu oleks avatud ja avalik. Ja et me räägiksime päevakajalistel teemadel ja põletavatel teemadel. Põletav teema on täna Venemaa. Ta on seda täna ja on olnud sellest ajast saadik, kui me oleme korraldanud Venemaa häälte arutelusid. Ja tänaseks on meie Venemaa häälte arutelude sarjas käinud Eestis väga palju tähelepanuväärseid inimesi. Ljudmilla Aleksejeva, Valeria Novodvorskaja, Lev Panomarjov, Viktor Šenderovič, Leonid Parfionov, Ilja Jašin, Artemi Troitski, Jevgenia Tširikova, Lev Rubinstein ja paljud, paljud teised. Meil on õnn olnud kohtuda nende inimestega, kes on erakordsed ja kelle elu ja töö annab lootust, et Venemaa saab kunagi parem ja vabam maa. Samuti tahame oma sarjaga näidata ja väljendada oma solidaarsust ja toetust Venemaa demokraatidele ja nende tööle. Reeglina on toimunud meie arutelud Tallinnas, aga juba teist korda suvel me teeme ühe arutelu Käsmus. Te võite küsida, miks? Hea küsimus. Käsmul on oma tähendus. Siin on suvitanud läbi aegade Peterburi ja Moskva intelligentsi esindajaid ja nõukogude ajal nimetati Käsmut isegi vabaduse poolsaareks. Käsmu meri ja männid ja õhk annavad jõudu ja innustavad ja loodame, et see Käsmu õhk teeb vabaks ja teeb vabaks ka Venemaa. Head külalised, meie tänasel arutelul on külalised Venemaalt, kolumnist Maša Kessen ja politoloog Dmitri Oreškin. Mõlemad on tuntud Venemaa keskvalitsuse asjatundjatena ja avalike kriitikutena. Vaadates praegu Venemaal toimuvat Eesti poolt, Eesti vaatenurgast, tekitab olukord suurt muret ja tekitavad muret need välispoliitilised, sisepoliitilised sammud kodanikuvabaduste ja rahvusvahelise õiguse jalge alla tallamine. Mis toimub Venemaal? Miks ja mis saab edasi ja mida teha, nagu Venemaal tavatsetakse küsida? Sellest me täna räägimegi. Meie arutelu veab meile tuntud kõigile ja armastatud ajaloolane, aga ka staažikas käsmulane David Vseviov. Meie tänane vestlus on vene keeles, ilma tõlket, aga kui keegi soovib küsida eesti keeles, saame hakkama tõlkega. Teeme ära kohalike jõududega. Ja tänasest vestlusest valmib ka video, mis on nähtav kohe-kohe varsti Avatud Eesti fondi kodulehel. Peale vestluse lõppu olete te kõik, kes te siin olete kutsutud Meremuuseumi juurde ja seal pakume teile värsket suitsukala, kohvikooki ja veini ka. Tänase arutelu, tänase päeva korraldamise taga on palju inimesi ja ma tänan kõiki Käsmu inimesi, kes on meid aidanud ja Avatud Eesti fondi kontorirahvast, kes on selle päeva kokku pannud ja ära korraldanud. Lubage tänada teid kõiki, kes te mitte selles keerulises ja mitte just kõige ilusamas suvepäevas siia tulite, siia Käsmu mändide alla ja tänan teid selle eest, et te valutate südant Venema pärast. Nüüd aga sooviks kõigile head vestlust ja ka häid küsimusi, sest küsimuste ja vastuste osa tuleb ka kindlasti. Enne kui ma annan jutujärje edasi Davidile,
teeme ühe tervitusaplausi Maša Kessenile ja Dmitri Oreškinile. Ja David, nüüd on sinu kord. Mul millegi pärast tuli meelde lause, spominul annu frazu, katera minna всегда мучит, kada звучат аплодисменты, хочется встать и раскланяться. Но у нас этой возможности, кажется, нет. Head inimesed, 2-3 lausega võib-olla meie külalistest, kuigi nad on tuntud inimesed. Maša Kessen, Vene-Ameerika ajakirjanik, väga paljude artiklite, väga olulistes väljaannetes ilmunud artiklite autor. Ja vast tema raamatutest kõige kuulsam raamat, mis on tõlgitud kümnetesse keeltesse, kannab pealkirja Näota inimene. Sealt läheb veel edasi, aga kellest on juttu, see on aru saadav. Ta on olnud ajakirja Vakruk Sveta peatoimetaja, juhtinud raadiojaama Svoboda Venemaal. Need perioodid on olnud väga lühikesed, lõppenud väga põnevate lugudega, kui meil aega on, võib-olla Maša jutustab meile. Nii et erakordselt põnev, huvitav autor ja täpselt nagu ka Dmitri Oreškin, kui me otsime informatsiooni Venema kohta, kui me tahame rahuliku analüütilist hinnangut nendele sündmustele, mis praegu Venemal aset leiavad, siis ma julgelt soovitan mõlemat autorit. Lugege neid, siis te saate asjade käigust õige pildi. Dmitri Oreškin on elukutselt geograf, Käsvu kivid on talle pakkunud väga suurt huvi. Ja ta on, ma arvan, üks suuremaid asjatundjaid, mis puudutab, ja seda ma tahaksin kindlasti küsida, valimiste läbiviimist Venemaal. Nii et mina olen teie kõigi abimees, ma teen mõned sissejuhatavad küsimused lihtsalt, et meil oleks lihtsam. Palun andke siis mulle märku, nagu ma ütles, kõik on vabad küsima. Ja püüame seda teha niimoodi nagu käsmus kombeks, niisuguses rahulikus, vabas käsmu õhkonnas. Пожалуй, первый вопрос. До нас доходят разные информационные осколки. Осколки того, какие мнения высказываются в Думе, какие принимаются законы. Я бы хотел узнать, что из этого вам кажется наиболее знаково значимым. Вот эти последние изменения. Может быть, мы как-то отсюда, ну, во всей значимости каких-то шагов до нас, может быть, суть не доходит. Если бы вы могли как-то сконцентрироваться вот на последних, самых, может быть, главных изменениях, которые исходят вот оттуда, с Кремля сверху, если это возможно. Ну, мне кажется, что главное событие последних недель – это, конечно, приговор Олегу Сенцову. И тут это не зашифрованное какое-то послание, оно очень прямолинейное. Вообще, мне кажется, ошибка кремлинологии в 70-е и 80-е годы начинает повторяться сейчас. Все ищут каких-то сложных, зашифрованных посланий, каких-то там признаков, что где-то идет какая-то подковерная борьба. А на самом деле все очень прямо, тупо и зло. И вот такие вещи, как приговор Сенцову, делают это совершенно очевидным. Просто для того, чтобы понять, что он значит. Да, мне кажется, что две вещи важнее всего вот в этом приговоре. Первое – это то, что это иностранный гражданин, захваченный на территории иностранного государства. Извините, я просто уточню, может быть, да. Кто-то из наших слушателей в курсе, если он Украина кинорежиссер, kellele Vene kohus määras 20 aastat riigivastase tegevuse eest. Да, о сути обвинения я сейчас расскажу. Но это иностранный гражданин, захваченный на территории иностранного государства. Он был арестован в мае 2014 года в Крыму, через 2 месяца после аннексии. Он не признает себя российским гражданином. При этом Россия судила его не просто как человека, арестованного на российской территории, но и как российского гражданина.
Да? Это не первый раз такое происходит. Как, первый раз, насколько мне известно, был 3 года назад, когда были захвачены в международных водах 30 активистов Greenpeace на корабле Arctic Sunrise, из которых 26 были иностранными гражданами. Они провели все по 2 месяца в российских тюрьмах, и потом иностранные граждане еще месяц в непонятно каком состоянии, потому что их выпустили под Сочинскую Олимпиаду, но не знали, как их выпустить из страны, потому что везли-то их туда насильно. Их въезд никак не был оформлен. В общем, пока им додумали сделать выездные визы, они сидели и ждали своей участи. Им крупно повезло. Их сначала обвиняли в пиратстве, потом это обвинение снизили до хулиганства, все равно до 7 лет лишения свободы. Ну а потом как раз подоспела Олимпиада, и решили их отпустить. И тут важно, что это была Олимпиада. Да? Это не было, например, решение Международного трибунала по морскому праву, который принял первое решение в ноябре 2013 года по этому делу, а последнее в начале этой недели, о том, что задержание было неправомерным, задержание судна было неправомерным, что Россия должна выплатить компенсацию Нидерландам и тем, кто был задержан. Все это России совершенно безразлично, вся вот эта вот международная реакция, которая, надо сказать, не зашкаливает, никак, кроме этих судебных решений, на Россию не повлияло. И в этом смысле это был очень успешный эксперимент по задержанию иностранных граждан. Дальше можно арестовывать эстонского гражданина, обвинять его в шпионаже, как вам всем наверняка хорошо известно. Ну и Надежда Савченко, которая ждет суда в России, и Олег Сенцов, арестованный в Крыму, посаженный на 20 лет за терроризм. И второе, это, наверное, даже важнее, да, это то, что он обвинялся в совершении или планировании преступлений символического характера. Да? То есть он обвинялся в поджоге двери офиса «Единой России» в Крыму. Офис, кстати, не был зарегистрирован как офис «Единой России». В поджоге организации, по-моему, соотечественников в Крыму и в планировании взрыва памятника Ленину в Крыму же. И вот этот вот взрыв памятника Ленину, он как раз является главным символическим актом, который он обвиняется даже не в совершении, а в планировании. Да, то есть человеку за несовершившийся символический акт, да, впаяли 20 лет. В этом смысле это дело сравнимо с делом Пусси Райот, и как раз важно сравнивать, потому что тогда за несовершившийся символический акт дали 2 года, и нам 3 года назад казалось, что это чудовищно много. Прошло всего 3 года, и эти 2 года инфляция довела до 20 лет. Вот, собственно, главное сообщение, которое исходит сейчас из России, причем это сообщение не только для внутреннего пользования, но, безусловно, и для внешнего тоже. Ну, я бы не стал говорить про конкретные решения, потому что их много. Маша одно из них описала. А я бы сказал больше про общую тенденцию. Общая тенденция выглядит как безумие. Хотя в нем, как в любом безумии, есть своя рациональность. Скажем, наши депутаты Думы, парламентарии, Владимир Владимирович Жириновский 1 год назад по случаю начала Третьей мировой войны предложил сделать так, чтобы доллар опять стоил 65 копеек, как в Советском Союзе. Ну, замечательная идея. Тогда средняя зарплата у нас была бы не 30 тысяч рублей, а 50 тысяч долларов в России. Кто ж против, как говорится? Ну, понятно, что это очевидный бред. То же самое сейчас мы слышим, что необходимо ограничить Google, необходимо запретить чиновникам пользоваться WhatsApp, необходимо запретить некоторые страницы в Википедии, закон Димы Яковлева. Перечислять можно очень долго. Почему? Я думаю, что потому что депутаты вовсе не идиоты. Они очень хорошо понимают, что их политическое будущее зависит от их избирателя. Они работают на своего избирателя. Проблема в том, что избиратель у них один, и зовут его Владимир Владимирович Путин. Если в Кремле
Их захотят сделать депутатами, они станут депутатами, потому что голоса считает Владимир Евгеньевич Чуров, который вместе с Владимиром Владимировичем Путиным работал в Комитете государственной безопасности. Соответственно, на все то безумие, которое для рационального человека, глядя извне, творится в России, вот это безумие надо воспринимать как зеркало того, что творится в Кремле. Депутаты делают то, что, как они чувствуют, а они обладают обонянием и другими органами чувств. Они понимают, чего от них хотят. В Кремле от них хотят, если пользоваться телевизионным выражением, больше ада. Больше ада. На телевизионных летучках, когда редакторы говорят со своими сотрудниками, они говорят, в экране должно быть больше ада. Расчлененки, убийств, насилия, откровенного какого-то безумия в стиле там, Кашпировского или еще чего-то, каких-то предсказателей будущего, неважно. Важно создать вот этот вот общий стиль психопатии. Я думаю, что это инстинктивное желание верховной власти таким образом защититься от внешнего мира. «Не трожьте меня, я психический». У меня и справка есть. Может быть, в этом есть и клиническая составляющая. Мне трудно судить, я не врач. Но то, что со стороны Россия совершает целый ряд, мягко говоря, иррациональных поступков, на самом деле внутри себя глубоко рационально. Таким образом решается проблема изоляции от внешнего мира, таким образом решается проблема запугивания своих собственных граждан, потому что это, ты находишься рядом с пастью, которая лязгает зубами, из которой летят капли бешеной слюны. Страшно для многих. И при этом есть какой-то оттенок такого еще шутовского, скоморошества, который как бы сглаживает это все. Ну, вроде как не в шутку. И война у нас вроде как гибридная. И, в общем-то, на самом деле мы хорошие люди, а чего все испугались? Вот такая вот стилистика промежуточная, очень характерна для эпохи. Мне кажется, что это очень болезненная ситуация, потому что она как бы псевдосталинская. Псевдосоветская. Сталин оттяпал, скажем, Прибалтику, подмял ее под себя, высосал из нее соки, убрал, уничтожил лучших людей, распространил свое влияние, остановил экономическое, социальное и прочее развитие, взял это под контроль. Путинской элите это не под силу. Поэтому, кстати говоря, предупреждая следующий вопрос, когда всегда, меня всегда спрашивают, нападет, не нападет? Не нападет. Вот можете не переживать, сил не хватит. Поспорим, да, с удовольствием. Но вот создавать такое ощущение истерики, готовности, чтобы все боялись, и рационально в этом климате брать себе заложников – на самом деле, то, что сейчас происходит, это заложничество. Будь то гражданин Эстонии, будь то гражданин Украины, им дают специально безумные сроки для того, чтобы потом, не то чтобы их обменять на кого-то, обменивать не будут, потому что в этом безумном режиме своих людей не ценят. Своих людей, особенно попавших в плен на Украине, считают расходным материалом. Раз попался в плен, значит, сам и виноват. Никто тебя не будет оттуда вызволять. А вот Запад в другой культурной коннотации будет вызволять своих людей. Западные лидеры будут вынуждены отвечать перед своим народом за своих граждан. Вот и хорошо. Мы их продадим. Задорого? Не задорого. Савченко вынесем приговор такой, чтобы никому мало не показалось. А потом на что-нибудь хорошее ее обменяем. Не на кого-нибудь, а может быть на деньги, может быть на политический какой-нибудь раздел, может быть еще на что-то. И вот это очень важно, это важно понять, чтобы не переоценивать реальные возможности Путина, у него коллективного Путина. У него на самом деле чудовищное будущее.
ближайшие несколько месяцев станет понятна официальная позиция по тому, кто сбил Боинг. В Британии уже становится понятно, кто отравил Литвиненко. Экономика рушится. Ему остается только изолироваться от внешнего воздействия, ссориться с Европейским Союзом, при этом обвиняя Европейский же Союз, Парламентскую Ассамблею, ОБСЕ и прочие структуры в том, что они плохие. Но это не форма атаки, это форма защиты. Им надо защититься внутри, им надо обнести себя санитарным кордоном с тем, чтобы сохранить свой режим, где власть равняется деньгам, а человек без власти является пустым местом, поэтому власть никому передавать нельзя, это то же самое, что отдать свою собственность. А самый простой способ в связи с этим – завести рядом с собой бешеную собаку, которой все боятся, или самому стать бешеной собакой. И даже не важно, реально эту роль взяли на себя представители российской элиты, или они играют эту роль. На самом деле логика все равно одна и та же. Не трогайте нас, отойдите от нас, дайте нам жить так, как мы хотим. Ну и, соответственно, массовое остервенение наших уважаемых сограждан, которые действительно думают, что в Эстонии по улицам маршируют эсэсовцы. Я не могу упустить случая. Но поспорьте. Я просто хочу напомнить... Теоретически. Да, это все теоретически и типу мне на язык. Но 2 года назад казалось совершенно невероятным, что Россия ведет войска в Украину. Ну, не всем. Ну, в общем, почти всем. И есть несколько моментов. Да. Во-первых, если вернуться на минуточку на февраль 2013 года, тогда те, кто наблюдали за событиями относительно близко, сказали: ой, а ведь это же было давно запланировано. Потому что соорудить вот это вот за пару недель было бы совершенно невозможно. Это действительно была хорошо срежиссированная, спланированная акция. Значит ли это, что Россия только сидела и ждала, пока будет возможность аннексировать Крым? Вовсе нет. Это значит, что как вот в чеховском спектакле в первом акте висит одно ружье на стене, в России висит 100. Последние 10 лет Россия постоянно... Россия тратит все больше и больше процент ВВП на военный бюджет. Огромная часть этих денег уходит на планирование агрессии по отношению к соседям и даже не к соседям. 3 за эти годы переписывалась военная доктрина. С каждым переписыванием становится легче и охоче первым применить ядерное оружие. Все это делается не потому, что существует какой-то четкий план, а потому что существует потребность в том, чтобы чувствовать себя сильными, и в том, чтобы иметь огромное количество вот этих вот возможностей. Это возможности проявить агрессию, но это, конечно же, в первую очередь мобилизационные возможности внутри общества. Если России понадобится враг, а он очень скоро понадобится еще один, и потом еще один, да, потому что Украина, в общем, в качестве врага уже исчерпывает свой потенциал, а экономика становится все хуже, а жить становится все тяжелее. И единственное, чем на это можно ответить, это общая мобилизация общества. Да, то есть я имею в виду мобилизацию не военную, а социологическую. Но мобилизовывать общество нужно против общего врага. Я думаю, что в ближайшей перспективе этот враг внутренний, это 5-я колонна и все вот это вот. Но этого может быть мало. А могут быть еще какие-то причины, еще какие-то возможности, которые представятся, которые сделают внешнего врага более выгодным. И тогда это в первую очередь страны Балтии. То есть тут просто вот, ну, это самый удобный враг. Вот, и главные планы на это что-то существуют. И существует вот это, еще этот чудовищный расчет. Да? Я не помню, как это по-русски, да? Mutual assured destruction, взаимно... Ну, доктрина взаимного сдерживания, да, которая основана на гарантированном взаимном уничтожении. Если, ну, взаимное уничтожение гарантировано,
в том случае, если ядерное оружие применяется против, скажем, Нью-Йорка. А если не стратегическое, а если тактическое, а если только один раз, а если против Риги, тогда одним махом полностью лишается всякого смысла и всякого как бы всемирного значения НАТО, а никакого взаимного уничтожения не происходит. Это то, о чем люди разговаривают в кругах близких к Путину. Да, я могу ответить? Да. Значит, со многим согласен. Не согласен вот с чем. Украина. Никакой не секрет, что с 2004 года Константин Федорович Затулин, который руководил Институтом стран СНГ, лоббировал активно, писал документы о так называемой федерализации Украины, которая на самом деле звучала в его представлении так. Пусть три области Украины на Западе проваливают свою Польшу, а остальные там два десятка областей мы берем себе, ну то есть они как бы формально становятся федерализованными или частью Украины, но это наше, под нашим крылом. По умолчанию тогда вот в эту русскую или российскую часть Украинской Федерации отходили Киев, как русский город, Одесса, Харьков и так далее. А Львов, Ужгород, пусть уходят. Это был 2004 год после Оранжевой революции в Киеве. Естественно, эти бумаги писались. Естественно, они попадали на столы больших начальников. И, естественно, по ним принимались решения. Выделялись деньги, проводилась агитационная и агентурная работа среди военнослужащих, среди разведчиков Украины, среди политиков, их покупали. Это естественно. При этом вопрос о реальных действиях всегда оставался на столе у Путина. Да или нет? У него, как всегда, у Путина на столе несколько вариантов действий. Он всегда любит иметь пучок возможностей. Это нормально для любого менеджера. Среди них была такая возможность, как аннексировать Крым. И это было подготовлено, это правда. Но надо вспомнить контекст, как это все произошло. В 2013 году была попытка всю Украину целиком вежливо перенести в сферу влияния Москвы, которая называлась Евразийский Союз, если вы помните. Под это были выделены 17 миллиардов долларов. Понималось, что часть из этих денег будет коррупционным образом присвоена элитами. Были проведены, естественно, соответствующие переговоры с местными руководителями, и с самим Януковичем, и с людьми на востоке Украины. Это все технологически отработано. И не получилось. На самом-то деле получился облом. Украина как никогда далека от России сейчас по итогам этих действий. И вместо того, чтобы получить всю Украину, Путин на выходе из этой Украины, единственное, что я имею в виду опять же коллективного Путина, на выходе вынес Крым с 2 миллионами населения и, если можно это назвать, вынес кусочек Донецкой, Луганской областей. Очень мало. На самом деле, это в его же терминах это геополитическое поражение. Он упустил 40 миллионов на произвол Запада враждебного. Более того, в результате он потерял контроль над Приднестровьем. И вместо этого он получил Приднестровье номер 2 на территории Донецкой и Луганской областей, только на 900 километров восточнее. То есть зона влияния коллективного Путина в геополитическом, географическом смысле за последние 2 года существенно сократилась. Белоруссия резко поменяла ориентацию за последние 2 года, потому что у Путина нет денег, грубо говоря, а у Европейского Союза они есть. И тот же самый Лукашенко выпускает политзаключенных и начинает широко улыбаться в сторону Запада. Воздействие, влияние Владимира Путина в коллективном смысле слова на Лукашенко резко упали. Значит, опять же, его зона геополитического контроля сокращается. Поэтому то, что делает сейчас Путин, с моей точки зрения, опять же, коллективный, это гибридная война. Как бы война, но так, чтобы по морде не получить. Извините за простоту. Если кого-то там возьмут в плен, то это не наши. Это что, позиция сильного человека?
Это позиция собирателя земель русских, это позиция имперского слона или там льва, который прет вперед и всех подминает. Нет, это позиция выстраивания линии обороны вокруг себя. У таких людей инстинкт самосохранения в первую очередь. А поскольку у них еще очень серьезные финансовые интересы, которые находятся не где-нибудь, а на Западе, Запад аккуратно эти самые больные вопросы пока не трогает. Но прекрасно знают и там, и здесь, где у кого спрятаны деньги. На это есть финансовая разведка. Просто это хуже атомной бомбы для наших кремлевских людей. Поэтому мне кажется, что да, надо понимать, что от людей, изображающих паранойю, в любой момент можно ожидать реальной паранойи. Готовиться к этому надо. Но, как говорил один мой знакомый генерал КГБ, переоценка опасности – это такая же ошибка, как ее недооценка. Так вот, значит, не надо переоценивать, надо пытаться оценить трезво. Я думаю, что вот эта вот гибридность, виртуальность, это балансирование на лезвии ножа, блеф постоянный – и угроза, что вот не трожь меня, я психический, я и атомной бомбой могу громыхнуть, это форма давления, естественно, на Запад, на соседей. Да, надо напугать, да, надо показать, что нам ничего не страшно, мы готовы на все. А на самом деле и страшно. И на самом деле на все они не готовы. Они не хотят терять деньги, они не хотят своих детей терять, которые учатся в Лондоне. Они, в общем, хотят жить. Поэтому не надо переоценивать. Это гораздо, я согласен с Машей с тем, что, в том, что бритва Оккама не позволяет плодить ненужные сущности. Да, хотели бы, чтобы нас боялись, но реальных ресурсов, потому что реальная война – это ведь не только военная мощь, а сейчас даже и не столько военная мощь. В военном отношении, конечно, никакая, даже все НАТО не может справиться с нынешней российской армией сейчас, во всяком случае, быстро. Но реальная нынешняя война – это не театр военных действий. Это информационные ресурсы, это финансовые ресурсы, это дипломатическое давление, это курс доллара и рубля, соответственно, к доллару. И вот если взять всю эту систему в целом, то действия Путина в Крыму и на Украине принесли России в широком смысле слова и в узком смысле слова кремлевским элитам гораздо больше потерь, чем приобретений. Россия потеряла очень много, в том числе в геополитическом плане. Они сохранили свои позиции во власти. Более того, они, может быть, их даже укрепили. Потому что сейчас можно просто решить проблему с выборами, просто решить проблему с экономикой. Когда вокруг враги, когда Эстония брецает оружием у наших рубежей и того гляди готова захватить, скажем, Псковскую область, конечно, говорить о пенсии не приходится. Не до пенсии, мы за ценой не постоим. То есть вот это решение задач на самом деле оборонительного типа. Но с растопыренными локтями и с такой вот подчеркнутой агрессивностью. На самом деле, мне кажется, это дело оценочное, мне кажется, что кишка тонка. Но ходить по лезвию ножа Владимир Путин будет еще в ближайшие несколько лет, потому что больше ему просто ничего не остается делать. Спасибо. Маша, Коля, был и коллективный Путин, и Владимир Владимирович прозвучал. Вышла книга в 2012 году «Человек без лица». Нужно ли что-нибудь добавить? Нужно ли что-нибудь изменить? Да, я пишу новую. Да. Расскажите. Не всю книгу, конечно. Эта книга будет в меньшей мере о Путине и в большей мере о том, что происходит просто в последние 3 года. Путина там много, но не так много, как в прошлый раз, потому что, в общем, он не настолько интересный человек, чтобы писать с ним многотомник.
Но, а вот что произошло в России, мне кажется, за последние 3 года, действительно бесконечно интересно. Это исторический процесс, которого мы еще никогда не видели. Мы видели, как создаются тоталитарные государства, мы никогда не видели, как воссоздаются тоталитарные государства. А это совершенно новый процесс. Да? И я не утверждаю совершенно, что тоталитарное государство воссоздано, но воссозданы отдельные механизмы тоталитарного государства. И процесс их воссоздания – это, собственно, то, что я пытаюсь описать. И вот если представить себе, что, скажем, тоталитарное государство – это такая машина, то эту машину 25 лет назад поставили на кирпичи. Не стали разбирать, просто поставили на кирпичи. А 3 года назад к ней, в общем, дуриком пристроили колеса. И она возьми да и покатись. И по мере того, как она начинает катиться, как-то шестеренки цепляются друг за друга, как-то оно начинает все ехать. И дальше непонятно, как этот механизм будет работать, как долго она будет ехать, требует ли она топлива, или она может на парах катиться бесконечно, в какой момент она столкнется с горкой и все-таки придется ее как-то заправлять. Топливо тоталитарного государства – это террор. Пока эта штука работает без массового террора. Она, скажем, в 70-е годы тоже работала без массового террора, она работала за счет памяти о терроре. Достаточно ли сегодня памяти о памяти о терроре? Или в какой-то момент для самосохранения ей придется заправиться вот этим самым террором? Вот, собственно, книжка об этом. Ну, вот здесь я как раз с Машей абсолютно соглашусь. Путинский режим гораздо опаснее для России внутри. Потому что для того, чтобы ему существовать, ему надо убрать конкуренцию любыми средствами. И чем эффективнее, чем ужаснее положение внутри, тем больше людей пытаются изменить ситуацию, тем активнее их надо прессовать. Поэтому маятник террора внутри, мне кажется, будет раскачиваться все с большей амплитудой. Ему, этому режиму, надо создавать иллюзии победного шествия от одних свершений к другим. Поэтому будет усиливаться цензура, поэтому будет больше ада в телевидении, поэтому будет то, что примерно в Северной Корее, которая ежедневно наносит смертельный удар по Соединенным Штатам и всегда побеждает в телевизионном пространстве. Но это все касается нас. Пожалейте нас. Для вас это не так опасно. Хотя, на самом деле, по традиции, глядя извне, как это все происходит, люди видят, помните историю про слона, которого слепые мудрецы изучали? Значит, кто-то держал за ногу и говорил, что слон – это колонна, кто-то дергал за хвост, говорил, что слон – это веревка. При взгляде извне слон – это бивни и маленькие злые глазки. А на самом деле там внутри куча проблем. Он голодный. У него денег мало, у него разрушена система взаимоотношений. Элитные группы вовсе не в восторге от того, что делает первое лицо, потому что они теряют свои деньги. Идет обострение внутриэлитных конфликтов. А внешне, может быть, это все не видно. Так вот, с основным тезисом Маши о том, что да, мы идем к большому, среднему, малому, но террору, это просто неизбежно, потому что это действительно топливо для этой машины. А другой вопрос, насколько это опасно для внешнего мира? Насколько Северная Корея опасна для внешнего мира? С одной стороны, да, а с другой стороны, вот это постоянное балансирование вокруг угрозы использования ядерной бомбы, оно скорее, опять же, для той же задачи. Не трогайте нас, дайте нам внутри себя сохранить свои элитные преимущества. Я боюсь, что Россия примерно в этом направлении движется. То есть это изоляция от внешнего мира, особенно от цивилизованного мира, разворот в сторону Азии, превращение, тесная любовь с такими людьми, как господин Кадыров, академик. И, соответственно, виртуализация насилия. Виртуализация насилия для внешнего мира, да, конечно, конкретные люди попадают в конкретную тюрьму и получают конкретные сроки. Но это даже жиже, чем в брежневские времена. А вот внутри
Да, запугивают, да, сажают, да, людей на улице бьют, так вот случайно, совершенно незнакомые люди. Да, люди оттуда уезжают. Меня как историка всегда интересовало рождение страха, сам феномен страха, насколько быстро он заражает людей. Когда мы читаем сообщения, ну, уже не сегодняшнего дня, а прошлого, где-то 300 деятелей культуры поддерживают, 300 деятелей культуры против. Конечно, ответить на этот вопрос может быть невозможно. Насколько этими людьми, которые в какой-то ситуации за, насколько ими уже руководит страх? Насколько общество заражено страхом? Я помню, что прошло 15 лет, и впервые, войдя в интуристическую гостиницу, я как-то не подумал, что меня могут или проверить, или схватить. 15-20 лет прошло. Этот феномен уже зарождается, он уже заразил людей, как вам кажется? Мне кажется, что, может быть, слово «страх» на самом деле не самое подходящее, потому что то, что вы описываете, да, когда вы входите в гостиницу «Интурист», это не страх, это опасение. Да? И на самом деле есть огромная разница между страхом и опасением с точки зрения психологии, потому что человек, который находится в состоянии страха, не нужен государству. Он плохо функционирует, не ходит на работу, вообще от него ноль прока. А вот человек, который все время чего-то опасается, это идеальный гражданин тоталитарного государства. Потому что он совершенно не способен ни на что. Он способен ходить на работу, и он способен реагировать на знаки. Он на них реагирует очень чутко. Это его стратегия выживания. Он не способен планировать завтрашний день. Он не способен формировать собственное мнение. Он не способен вообще к независимому поведению. Потому что он все время находится в состоянии опасения. И мне кажется, что это ощущение воссоздается гораздо быстрее, гораздо легче. И это идеальное, конечно, состояние для гражданина тоталитарного государства. И опасаться можно много чего. Да? Там режиссер театра опасается, что его лишат здания или лишат субсидий. Не за жизнь боится, да? Это не страх. Это достаточный уровень опасения для того, чтобы он не думал ни о чем. Кроме того, что ему нужно реагировать на тот знак, что вот нужно подписать вот это вот очередное обращение деятелей культуры. Кто-то опасается, что потеряет работу, а кто-то опасается, что его побьют на улице, а кто-то опасается, что отберут детей. Вот мы все так или иначе опасаемся и действуем соответственно. Ну, я бы добавил к этому рассуждению географическую составляющую. Дело в том, что Россия чудовищно неоднородно внутри себя. Вот в отличие от того, что о ней привыкли думать, как о Советском Союзе, который это огромное пятно красного цвета площадью там 22 миллиона квадратных километров, а сейчас такое же пятно красного цвета площадью 17 миллионов квадратных километров, на самом деле это не внутри гетерогенное образование. И поэтому страх для России в целом, мне кажется, не совсем адекватным термином. Страх в Чечне – да. Реально найдут тебя под кустом, одетым в камуфляж, рядом с тобой автомат Калашникова, и окажется, что ты был террористом, пока тебя не застрелили. Поэтому в Чечне на официальных выборах президента Российской Федерации явка составила 99,6%. И 99,8%, как в Советском Союзе, проголосовали за Владимира Владимировича Путина. На самом деле явка была 20-25%. Но члены избирательных комиссий, понимая, что нельзя ссориться с властью, написали то, что от них требовалось. Вот они боялись. Они боялись, правильно, кто-то потерять свое рабочее место. Они точно боятся поссориться с властью. Вот там ситуация на грани ужаса. В Москве совершенно не так. В Москве 640 тысяч человек проголосовали за Навального. В Москве на митинги, на протесты выходят и 50, и 100 тысяч людей. В Москве было Белое кольцо. Москва – европейский центр, Москва – европейский город. Там по-другому. Там, если и боятся, ну, то в основном карьерных потерь. Когда там какой-нибудь человек по телевизору несет очевидную пургу, которую стыдно слушать мне, как русскому человеку,
Он боится потерять свои там пару миллионов долларов в доходах годового. И я так думаю, что здесь есть чего опасаться. Другой вопрос, что если эти пара миллионов долларов годового дохода исчезнут, потому что экономика садится на дно, вот как он тут себя поведет, не знаю. Можно ли это назвать страхом? В Москве, мне кажется, нет. В Москве это скорее продажность, сволочизм такой, ну или страх потерять хорошую, сладкую, в общем-то, бессовестную, но хорошо оплачиваемую работу. Вот. Мне не кажется, когда говорят, что Путина поддержит 85%, значительный правда это, в смысле это так. У меня нет оснований не доверять моим друзьям из Левада-центра, которые опрашивают людей. Но если бы вы опросили в Северной Корее, то вы получили бы там 99,9 одобряющих позицию руководства страны. Если бы в Советском Союзе, то тоже бы, наверное, 99,9, а может быть и 102% поддержали бы Сталина. Со страху, от любви, от веры, а Бог знает, потому что многие действительно верили. Кто не верил, тот боялся. Но все понимали, как надо отвечать правильно, чтобы не было неприятностей. И сейчас то же самое. Но есть 15%, которые прямо говорят «нет». А 15% в пересчете на 140 с лишним миллионов российских граждан – это почти 20 миллионов. Ну вот и сравните, в 1968 году на площадь, на Красную, во время оккупации Чехословакии вышло 7 или 8 человек. И это был акт отчаянного гражданского мужества. Они получили там по 7-8 лет тюрьмы. Некоторые там и погибли. А сейчас 20 миллионов не поддерживают. Причем это 20 миллионов самые продвинутые, самые образованные, состоятельные люди, которые зарабатывают помимо государства, например, в интернете или где-то еще. И они понимают, что происходит. Они влияют на общественное мнение. Так что я думаю, что страх – это так же, как гибридная война, так же и гибридный страх. Какое-то вот что-то рядом, но не совсем то. Kas on meil publiku seas küsimusi vahepeal? Выстраиваем весь экосистемы для того, чтобы гражданское общество было поддержано свободными СМИ и, собственно, свободные СМИ росли из гражданского общества. У меня вопрос такой. Как вы оцениваете состояние гражданского общества сейчас в России? Насколько работают вот эти социальные сети, коммуникационные сети? От жилищных кооперативов до благотворительных. И можно ли это считать некой альтернативной, ну что ли, системой самоуправления, которая, если вот эти вот 20 миллионов, о которых говорил Дмитрий, то они смогут самоорганизоваться? Спасибо. Ну, состояние гражданского общества в России я оцениваю как катастрофическое. Оно находится, вот оно действительно находится в состоянии войны. На гражданское общество 3 года идет неослабляющая атака, которая началась с закона об иностранных агентах, продолжилась, на самом деле началась даже с закона о защите детей от информации, потом закон об иностранных агентах, потом поправки к закону об иностранных агентах. Антисиротский закон тоже коснулся как следует гражданского общества, поскольку в нем содержалась позиция о том, что любая организация, получающая любые деньги из Америки, частные или общественные, может быть закрыто Министерством юстиции, ну и так далее. Да, то есть это непрекращающиеся прокурорские проверки, суды и прочее, и прочее. В результате, мне кажется, по истечении 3 лет, это привело к ситуации, которая уже почти сравнима не количественно, а качественно. Она сравнима вот с диссидентским движением 70-е годы. Опять же, не количественно. Людей гораздо больше задействовано в этом. Но качественно в том смысле, что в относительно нормальном обществе некоммерческие организации
взаимодействуют с одной стороны с людьми, с другой стороны с государственными механизмами и могут на них каким-то образом воздействовать. Они каким-то образом меняют политику, они каким-то образом меняют среду, в которой люди живут. И это и есть главная помощь, которую они оказывают отдельным лицам. В обществе, в котором все государственные механизмы, доступ к ним вообще отрезан для гражданского общества, они могут иногда помогать отдельно взятым людям. Они могут для одного отдельно взятого человека там, добиться в исключительных случаях даже почти правосудия, как для Светланы Давыдовой, матери семерых детей, которую обвинили в государственной измене. И такой действительно был всплеск, такая была гражданская реакция, что ее освободили в отдельно взятом случае. Есть еще много случаев обвинения в государственной измене, где людям недостаточно повезло, они не матери семерых детей, и не в маршрутке услышали, а, скажем, на работе узнали какую-то информацию, в разглашении которой они обвиняются, и им это не светит. Да? То есть это, я просто подчеркиваю, что это изменение в одном отдельно взятом случае и ни в коем случае не системное. Огромная активность происходит во всякой медицине, да, то есть помощь отдельно взятым людям с лекарствами, с лечением, с тем, чтобы послать кого-то за границу, и это прямо это растет на глазах, вот это социальные сети, и это действительно выглядит как усиление социальных связей, только нужно понимать, что это всегда работает только на отдельные случаи, и никаких системных изменений из этого не вытекает. Является ли это ресурсом для того момента, когда по отчаянию этот режим закончит свое существование? Наверное, является, но просто нужно отдавать себе отчет в том, что это очень, очень, очень слабый ресурс, и он уже функционирует на пределе своих возможностей. Я добавлю немножко. Смотрите, если государство как аппарат заинтересованы в эффективном управлении социумом и территорией, ему выгодно, чтобы было развитое гражданское общество. Оно лучше знает ситуацию там внизу. Да? Соответственно, государство в этом смысле поддерживает организации гражданского общества. Если у государства другая задача, чтобы внизу не шевелились, сидели придавленные, тогда оно не поддерживает эти негосударственные организации, общественные организации, потому что они раскачивают лодку, они создают проблемы для элитных граждан, для номенклатуры. У нас вторая ситуация. Поэтому государство, наше гражданское общество, не поддерживает. И поэтому, в частности, есть еще и масса социокультурных проблем, унаследованных от Советского Союза. Поэтому, в частности, у нас гражданское общество слабое. В нем нет глубоких традиций. Хотя были земские традиции. Успешно были истреблены. Тем не менее, опять же, очень по-разному в разных территориях. Возьму для сравнения полярные ситуации. Чечня, где недавно напали на офис комитета против пыток, знаете это, да? В результате, естественно, эта структура оттуда ушла. Как оттуда ушли и собственные корреспонденты газеты, новой газеты, потому что могут убить. И совершенно другая ситуация в Москве, в полярной ситуации, в полярном отношении к Чечне регионе. Здесь, несмотря на то, что власть делает все, чтобы этих структур не было, они все равно как шампиньоны ломают асфальт. Если Чуров фальсифицирует выборы, создается структура, которая называется Народный избирком или Институт наблюдателей. Именно наблюдатели на цифрах показали, что в 2011 году выборы в Москве были фальсифицированы. Москва вывалилась на улицы, была Болотная площадь. И после этого, через 3 месяца, были выборы президента, и в Москве фальсификат, не могу сказать, что исчез полностью, его объем, я занимаюсь выборами профессионально, его объем уменьшился в разы. В результате в Москве Путин набрал всего 47%. И это близко к правде. Реальный результат где-то был от 40 до 45. В Калининграде тоже 47%. В Новосибирске «Единая Россия» в 2011 году набрала 29%. И это ее реальный результат, потому что там
Те же самые тетеньки, учительницы, которые работают в избирательных комиссиях, живут немножко в другой социальной среде. И там не принято жухать. А вот в Ленинграде, в бывшем Петербурге, нынешнем Петербурге, принято. И там Путин набрал 58%, хотя реальный результат у него был тоже 49-51. Так вот, в Москве создаются альтернативы. Значит, нет настоящего, если не справляется со своими функциями официальная система подсчета голосов, создается альтернативная система. И она публикует альтернативные результаты подсчета. Это было налажено. В 2013 году, когда были выборы мэра, и Навальный соревновался с Собяниным, голоса считали почти идеально. То есть приписали Собянину всего 1,5%. Правда, этого было достаточно, чтобы победить в первом туре. Там было у него 51,4. Реальный результат у него был 49,9, 51,01. То есть он точно 50% набирал, непонятно, чуть-чуть больше, чуть-чуть меньше. Но не об этом роль. Значит, не работает система выборов, общество, но только в Москве, создает альтернативу. И создана жульническая система присвоения ученых степеней. Продают эти самые диссертации, у нас что не чиновник, то доктор или кандидат наук, начиная с Владимира Путина. Этот институт, который выдает учебное звание, это учреждение, себя полностью дискредитировало. Создается общественное течение, которое называется диссернет. Люди проверяют диссертации, видят огромные объемы там, вульгарного плагиата, десятками страниц. Об этом публикуют. Ну, я думаю, каждый понимает, какие чувства испытывает человек, получивший научную степень за счет вот этого плагиата. Когда, скажем, гаишники в Москве не справляются с функцией регулирования движения, создается альтернативная общественная структура, которая называется «синие ведерки». Борьба с проблесковыми мигалками, когда люди все стоят в пробке, а мимо едет лимузин с мигалкой, потому что у него преимущественное право. То есть в продвинутых европейских очагах, таких как Москва, этот институт, несмотря на то, что изо всех сил давят, а не поддерживают, пробивается. Он пробивается в уродливой форме, в такой какой-то очень неприятной форме так часто. Я уж не говорю про экологические движения. Вот Женя Чирикова здесь сидит. Тоже есть конкретная проблема, власть ее не решает, значит, общество самоорганизуется для того, чтобы ее решать. Другой вопрос, что власть это тоже иногда использует в своих интересах. Например, чтобы Лужкова свалить, экологов использовали. Но это другой разговор. Так вот, это... Общественная активность есть, но очень локализована по небольшим продвинутым территориям. В Новосибирске это возможно, в Москве это возможно, в Калининграде это возможно, в Чечне, в Дагестане, в Татарстане, в Башкортостане нет. Нет, невозможно. И это одна из проблем России как цельного географического и социального и государственного образования. Москва хочет в Европу, Чечня, Дагестан хотят в Азию. Усиление движения на разрыв увеличивается. В частности, это связано с гражданскими активностями. Насколько реально сохранение целостности в данном случае? Я говорил, что основная угроза путинского режима – это для России внутри. Чем дольше они уничтожают нормальные механизмы торга, переговора, поиска компромисса между региональными элитами центром, между региональными элитами друг с другом. Чем дольше они замораживают эту систему, из благих соображений, для того, чтобы укрепить унитарность, укрепить государственное величие, тем больше шансов, что в результате, когда эта льдина начнет таять, она развалится. Сейчас они подмораживают это все довольно успешно, но чем замороженнее экономика, тем меньше от нее отдача. Значит, раньше или позже придется немножко ослаблять вожжи, и вот в этот момент происходит развал. Так что я думаю, что режим, процесс распада территориального единства, который стальным кулаком организовал Иосиф Виссарионович Сталин, он не остановился, он будет продолжаться. Калининграду гораздо интереснее взаимодействовать с Европой, чем с Москвой. И бизнес, и людские связи, и финансовые, и все остальное. И угроза распаду, как это ни парадоксально, как мне кажется, скорее исходит от продвинутых территорий. Им в этом пространстве тесно, в Москве душно.
Калининграду душно, а Чечня там в самый раз себя чувствует, и чеченские элиты в самый раз там себя чувствуют. Поэтому происходит чеченизация России, превращение ее в азиатскую деспотию. Какая-то, я не знаю, если им удастся это сделать, но мы превратимся в Северную Корею. Я думаю, что на этом пути скорее Россия развалится. Причем развалится гораздо более опасным образом, чем в 91-м году. Это мое как бы суждение, извините уж. Разделяется это мнение. Да, вполне. Я совершенно не могу себе представить бескровного конца вот этого всего. Причем, конечно, чем дольше это продолжается, тем чем больший ущерб наносится ткани общества, тем меньше вероятность какого-то бескровного конца. Что происходит с церковью сейчас? Сейчас, ну, вы знаете, мне кажется, что это немножко бессмысленный вопрос, опять же, в том, что касается России. Он естественный, но просто нужно понимать, да, что когда задается вопрос, что происходит в церкви, смысл этого вопроса в том, что мы воспринимаем церковь как некий институт, который существует отдельно от государства, и с ним что-то может происходить. А у этого государства есть правая рука и левая рука. Да? Значит, вот правая рука у нее Кремль, а левая рука у нее церковь. И ну, мы можем наблюдать за тем, что левая рука иногда движется немножечко быстрее и становится сильнее, чем она была чуть раньше. Да? В советское время левая рука почти атрофировалась, она благополучно восстановилась. Но это все, они все равно присоединены к одному телу, и, в общем, сейчас патриарху с президентом очень комфортно, они выходцы из одной корпорации, и они как-то прекрасно поют хором. Добрый день, меня зовут Андрей Кузичкин. Мы с Дмитрием Орешкиным знакомы по Томску. «Открытая Россия» был такой большой проект. Ну и теперь вот я один из уехавших и живущих здесь в Эстонии. А вопрос, конечно, носит сакральный характер с учетом того, что Россия все-таки лидерское государство вождистского типа было и останется. Кто вместо? Самый сакральный вопрос. И, знаете, связанный вполне с ним, он как бы не по адресу, но ваше мнение. Михаил Борисович Ходорковский – совершенно уважаемый мною человек, мы его даже кандидатом в депутаты городской думы от СПС выдвигали в Томске, когда он еще в СИЗО находился. Вот что он сидит в Швейцарии, гоняет балду, извините меня. Потому что всем понятно ближайшие перспективы, они совершенно угрожающие. Но почему он не занимается каким-то реальным проектом, например, по созданию правительства теневого, в отставке, как угодно назовите. Ну масса же умнейших людей уже уехала из России, но пока не видно, не слышно ничего о создании вот такой структуры, чтобы он мог все-таки задействовать уже теперь огромные интеллектуальные российские ресурсы, которые оказались за кордоном. Почему он... Этого не видно пока, Маш, извините. Ну, не знаю, мне видно, но вам не видно. Ну, значит, ему нужно громче об этом говорить. Но он ровно этим и занимается. Он собственно, занимается собиранием людей, которые и в России, и вне России. И амбиция его заключается в том, чтобы создать не просто теневое правительство, а теневое как бы общество. И он... Многие... Значит, почему об этом не слышно? Кстати, это интересный вопрос. Отчасти, я думаю, потому что они недостаточно громко об этом говорят, а отчасти потому, что многие люди, которые работают с ним в России, делают это подпольным образом. То есть большинство людей, которые с ним сотрудничают, не говорят публично о том, что они с ним сотрудничают, получают от него деньги и находятся с ним в постоянном контакте, потому что считают, что это для них опасно. Не знаю, может ли его проект иметь успех. Я точно знаю, что больше их инвестиций в будущее России, чем Ходорковский, сейчас не делает никто. Как минимум, он платит зарплату большому количеству людей за то, чтобы они делали нестыдную работу в своей области. Что касается того, если не пустят, то кот, то ну, мы по определению не знаем. Да? В стране 15 лет идет систематическое разрушение публичного пространства. В отсутствие публичного пространства, в отсутствие какого бы то ни было разговора, в отсутствие независимых средств массовой информации, мы по определению не можем знать, кто. Для того, чтобы выяснить, кто, нужно для начала организовать публичный разговор, для начала нужно освободить для этого площадку. Ну, я согласен с тем, что Ходорковский
работает. Он не пиарит себя или не пиарит основную часть своей работы, скажем так. Не стал бы к нему предъявлять претензий, просто потому, что в этой ситуации я плохо себе представляю, что еще можно делать. Что он должен? Добровольческую армию формировать, что ли? Это противоречит его подходам, да и это бесперспективно, мне кажется. Вообще тут надо было бы ему задавать вопрос, а не нам. Но я думаю, что действительно то, что он делает правильно. Теперь кто? Только Путин. Или Путин номер два. Потому что демократический лидер сейчас просто невозможен. По той простой причине, что представьте себе, как себя поведет Рамзан Ахматович Кадыров. Вот приходит к власти в России условный Ходорковский или Навальный, или, не знаю, Илья Яшин, кто угодно. Как себя будет чувствовать человек, за которым, по-видимому, не один, может быть, даже десяток политических убийств. И все это довольно легко расследовать. Потому что всем понятно, откуда росли ноги. И австрийская полиция предъявляла документы к поиску господина Делимханова, который ставленник господина Кадырова. И примерно понятно, как убили Немцова. Все это восстанавливается довольно легко. Значит, допустить демократизации нельзя, потому что посадят или повесят. Значит, приходит демократический лидер, начинается война Кавказа с Москвой. Поэтому я думаю, что путинский режим тем и опасен для России, что из него нет нормального выхода. Нельзя проиграть выборы и уйти. Если ты проиграешь выборы, ты проиграешь жизнь. Они сделали так, что с властью связано все. И собственность, и безопасность, и семья. Поэтому преемником может быть только человек из клана Путина. Путин прим, Путин штрих, Путин 2.0, Патрушев, еще какой-то генерал, который придет и скажет, надо навести порядок, давайте прекратим в конце концов играть в эти выборы, в которые никто не верит, давайте мы вернемся наконец к нашим историческим предназначениям и поставим во главу угла лучшие традиции российского народа, который всегда был, не жалел себя, ну и так далее и тому подобное. Получим генерала, черного, красного, зеленого, не так уж важно. С моей точки зрения, проблема в том, что в проклятые 90-е российская земля рожала политических лидеров разного вкуса, цвета и запаха. И те, кто тогда родились, до сих пор и функционируют. Будь то Жириновский, Зюганов, Явлинский. А сейчас она вдруг утратила плодоносную функцию. Нет лидеров. Это что, российская земля виновата или те, кто ее кастрировал? Для меня вопрос понятен. Соответственно, рассуждать о том, кто вместо, мне кажется, даже неконструктивным. Не думаю, что Ходорковский. Хотя сам он думает, что вот российские элиты, почувствовав, что пришли в тупик, обратятся к нему как к кризис-менеджеру, чтобы он разгреб вот все это, вошел в этот чумной барак и, значит, как-то там организовал кормление больных хотя бы, а уж потом лечение. Ну, хорошо бы, если бы было так, но я думаю, что не получится. Поэтому он, единственное, что он сейчас может делать, возвращаясь к вашему вопросу, это пытаться рационализировать взгляд, пытаться взгляд на историю, на суть России, пытаться заниматься просвещением, играть в долгую. Хотя, я думаю, что эта игра в долгую может понадобиться буквально через 2-3 года, судя по темпам экономической деградации, которые мы сейчас переживаем. А что еще он может сделать? Вот я себя представляю на его месте и с ужасом понимаю, что я ничего предложить тоже не смог бы. Как вам кажется этот сценарий?
Да, я думаю, мы тут вполне солидарны. Я только хочу вот что сказать, что из этого почти неизбежно следует логический вывод. А, ну тогда мы должны быть заинтересованы в том, чтобы сохранять Путина. Вот. А, нет. Нет, это не так. Да? И, что? Ну да, это зло, которое мы знаем. На самом деле западная политика по отношению к Советскому Союзу всегда отличалась вот ровно этой стратегией. Это и была ее единственная стратегия. Давайте сохраним зло, которое мы знаем, потому что неизвестно, что будет потом. Потом может быть только хуже. Так говорили перед самой смертью Сталина и сразу после ее смерти. Были чудовищные опасения, что тогда как бы использовалось hardliners. Ну, hardliners говорили по-английски, да, то есть вот да, вот, вот, вот да, да, ястребы в окружении Сталина придут теперь к власти, что теперь будет? Да? Америка изо всех сил пыталась сохранить Советский Союз в конце 80-х, начале 90-х, потому что неизвестно, что теперь будет. Да? Эта логика глубоко безнравственна. И сейчас она тоже была бы глубоко безнравственна, потому что из, в общем, туманных опасений и умозрительных заключений делать вывод, что диктатор, воссоздающий тоталитаризм в стране, сливающий ее экономику, убивающий людей, бросающих их в тюрьмы, пока еще не очень большое количество, но, в общем, одного должно быть достаточно, да? Что этого диктатора нужно сохранить, потому что дальше может быть хуже, это безнравственная позиция. Парун. Сейс Марнан Синнага. Сергей Нечаев, инженер. Вот смотрите, начиная со Сталина, все следующие, кто бы ни приходил, всегда менялось в конечном итоге к лучшему. Поэтому я тут вот с Белковским совершенно согласен. Кто бы ни пришел после Путина, будет это Медведев, Патрушев, там, я не знаю, неважно кто. Все равно, раз он уже пришел, это значит, что они уже не выдержали, значит, его уже убрали. Значит, соответственно, они должны как-то менять ситуацию, то есть убирать санкции, убирать эмбарго и так далее, то есть сдавать назад. И вопрос у меня очень простой. Как вы думаете, вот этот вот переходной период, когда можно будет как-то восстановить российскую экономику, какой он может быть? Месяц, два, год, пять? Спасибо. Ну, мне не хотелось бы гадать на кофейной гуще, потому что мы говорим о том, что может быть... Ну, то есть это вот классическое «не знаю что, не знаю где». В какой-то момент этот режим рухнет, потому что никакой режим не является вечным. Вот это примерно все, что мы можем сказать с абсолютной уверенностью. Да. Произойдет ли это? Ну, я не настолько моложе Путина, чтобы с уверенностью сказать, что это произойдет при моей жизни. Вот, надеюсь, что да, с большой вероятностью, наверное, но уверенности у меня нет. Это черный ящик, это главная отличительная черта, это как бы структурная этого режима, это то, что это черный ящик, мы не знаем, что там происходит внутри. А уж тем более мы не знаем, что будет потом. У меня есть большие опасения, что потом наступят кровавые времена. Я совершенно не верю в то, что потом будет лучше для большей части людей, которые живут на территории того, что сейчас является Российской Федерацией. Но, ну да, можно выдвинуть аргумент, что любой человек, который не Путин, потенциально более договороспособен, потому что хотя бы нет такой истории взаимодействия с ним. Ну, это зависит, на самом деле, от того, кто это будет. В общем, я не вижу никаких оснований для того, чтобы строить оптимистические прогнозы. Смотрите, во-первых, мне непонятна ваша позиция, когда вы говорили, что любой после Сталина был лучше. В каком смысле лучше? Если в смысле соблюдения человеческих прав, там, ослабления террора, то да. А если в смысле экономики, то при Хрущеве жилось не намного лучше. Лучше стало при Брежневе, когда нефть открыли.
Ельцинская эпоха для меня, как для москвича, была эпохой огромных возможностей. Для меня это было лучшее время в жизни. Для меня открылись двери, окна, я получил возможность себя реализовать. В то же время я знаю десятки людей, которые потеряли все. Вот люди, которые, например, жили в Таджикистане, русские, они вполне демократичные, очень вежливые, очень по-братски относились к местным элитам. Они работали в журналистике, они работали в преподавании, они работали врачами, кем угодно, инженерами. Рухнул Советский Союз, все, что они в втором-третьем поколении живут, например, в Душанбе. К ним приходят бородатые боевики и говорят: выметайся из квартиры, она нам нужна. Никакого закона, ничего. Они оттуда выметаются, приезжают нищими в Москву, живут по подвалам, снимают там, работают черт знает кем, черт знает за сколько. Лютой ненавистью ненавидят Путина, Ельцина и всю эту московскую демократизацию. И это десятки, может быть, сотни тысяч человек. А те, кто там остались, вот в Туркмении, в Узбекистане, их там завинчивают в банку буквально, отбирают российское гражданство, например, в Туркмении, об этом пишет Дубов. Россия, естественно, их не защищает. Это, небось, не Эстония, где Россия там говорит о том, что русских преследуют. Там у них просто элементарно отбирают паспорт. Или ты гражданин Туркмении, или ты убираешься в Россию. Им это Горбачевская, Ельцинская перестройка, вот, вилы вот такие. Так что вопрос, что лучше, что хуже, для меня сложен. Россия не равна Москве. Для Москвы – да. Для Калининграда – да, для европеизированных городов – да. Для людей, которых судьба забросила в Азию, конечно, нет. Но даже не в этом дело. Это просто к вопросу о том, что такое хорошо, что такое плохо. Россия, как единое государство, всю жизнь шла между двумя стенками. Одна называется экономическая эффективность, вторая называется унитарность государства и его цельность. Товарищ Сталин укрепил унитарность государства до предела. Ледяная стена, которая замораживает любого, кто подойдет, и, соответственно, уперся в точку зрения абсолютной экономической тупиковости. Люди живут на карточках, 1948-1949 год – это голод послевоенный и так далее. Приходит Никита Сергеевич, он начинает пытаться уменьшить количество централизаторских, унитаристских функций в Кремле, отдавать их в регионы, создает так называемые совнаркомы, региональные правительства. Экономика начинает чуть-чуть жевать, дышать, а централизация власти теряется. И партийная элита, чувствуя, что теряет контроль над ситуацией, Хрущева смещает. Приходит Брежнев, который опять выстраивает вертикаль, налаживает порядок, гораздо более гибкую, более адекватную вертикаль. В этом смысле я с вами согласен, гораздо лучше, чем при Сталине. Уже нет массового террора, но так, аккуратно сажают. Приподнимает немножко экономику. Через 18 лет она опять в тупике. Страна, государство крепкое, экономика никакая. Приходит Горбачев, пытается развинтить немножко, дать воздуху, упирается в другую стенку, значит, в экономическую неэффективность. Сразу начинается крушение этой самой модели. Испугавшись этого, элиты и народ ищут сильного лидера Владимира Владимировича Путина. Он же не просто так пришел, он стал воплощением мечты. Он же пришел маленький испуганный чекист, который к тому же был европеец, который к тому же был учеником Собчака. У него имидж был совершенно другой, задачи были другие. Из него за 15 лет сделали такого имперца. Он, наверное, и хотел этого, но точно не было сопротивления, наоборот, были аплодисменты. Сейчас он выстроил то же самое. Да, вот вам мощное государство с низкой эффективностью. Что будет дальше? Опять следующий вождь, как вы правильно рассуждаете, наверное, будет вынужден бороться, пытаться смягчить санкции, еще там что-то. Сдаст Украине Савченко, например, да, в обмен на что-то. И опять начнется проблема, вот та же самая
когда тает льдина, она начинает раскалываться на куски. При этом, о чем мы как бы вроде бы договорились с Машей, что очень велики угрозы конфликтов внутриэлитных, межэлитных, межрегиональных. Как себя будет чувствовать господин Кадыров в этой ситуации? Плохо он будет себя чувствовать. Будет сопротивляться. Очень серьезно будет сопротивляться. Так что, с одной стороны, да, как бы мы так или иначе задним числом с запозданием на два поколения вписываемся в общемировой тренд, который так или иначе является европейским, но при этом теряем окровавленные куски территории вместе с теми людьми, которые там живут. Мне не страшно, потому что я москвич. А если бы я жил на Северном Кавказе, мне, наверное, было бы лучше путинский режим, чем какой-нибудь маджахетский. Понимаете? И вот эта асимметрия чудовищная нашего государства, она многое объясняет. Мы-то европейцы, так вот, ну, недоделанные там какие-то еще, но у нас система ценностей все-таки вестернизированная, а большая часть России скорее азиатская. И вот как удержать это пространство под единым контролем, не совершая преступлений, хотя бы против собственного избирательного законодательства, потому что выборы фальсифицируются, я просто не понимаю. И будет ли это Ходорковский, или будет ли это еще кто-то. Вот эти проблемы, они все равно останутся. Поэтому я просто в ужасе опускаю руки. Что я 25 лет назад я думал, что да, мы выходим на нормальную траекторию европейскую. И 15 лет назад была возможность идти по этому пути, там, реально поддерживая федерализм, поддерживая существующие, плохо, но работающие институты, там, выборы, суд независимый, независимая пресса, все это было. Были элитные конкурентные отношения, там, Примаков-Лужков конкурировал с Путиным и чекистами, Зюганов тоже был достаточно влиятельным политиком, все это исчезло. Вот сейчас у нас дикая деградация политического пространства, в принципе. И вернуться назад к логике конкурентной европейской, это, с моей точки зрения, это неизбежно пройти через еще одну фазу межрегиональных конфликтов и откола территорий, которым эта европейская система ценностей не нужна. Так же, как она не нужна от Туркмении, была в советские времена Узбекистану, Таджикистану. Деньги нужны. А вот оставьте нас в покое в нашем султанате. И в России этих султанатов еще примерно два десятка. Так что как? Вот я смотрю, вижу проблему, не вижу решения. Мне в этом смысле хорошо. Я эксперт. Поговорил и отошел. Да? А представьте себя действующим политиком. Мы успеем задать еще один вопрос. Пожалуйста. Жень Чирикова, эколог. Мне хотелось бы немножко все-таки о веселом, потому что вот то, что вы говорите, это просто очень грустно. Вот. Есть хорошие тренды, тренды мировые, тренды полезные для России. Я, конечно же, говорю про свою нелюбимую нефть, газ. Цивилизованный мир постепенно отказывается от того, что называется fossil fuel, то есть от грязного топлива. Это то, что питает путинский режим, это те деньги, на которые сажают и убивают моих товарищей. Я в прошлом член Координационного совета оппозиции, практически все мои товарищи или убиты, или сидят. И вот, собственно говоря, вот на эти деньги от нефти это все и производилось. На эти деньги ведется война с Украиной, на эти деньги ведутся репрессии и так далее. И вот сейчас мировой тренд – это отказ от этой нефти. Это еще и хорошо для России, потому что, собственно говоря, вот сейчас изменение климата в России, по данным российских климатологов Росгидромета, идет в 2,5 раза быстрее, чем в мире. В России сейчас выгорела территория на Байкале, равная 2 Крымам, 145 тысяч гектар. Реакция власти такая. Министерство природных ресурсов, они готовят проект закона о необязательности тушения лесных пожаров. То есть пусть оно
горит и дальше. И, собственно говоря, власть показывает, что она совершенно бессильна справляться вот с этими вызовами от последствий нефти. Нефть дешевеет, то есть не будет денег, которые питают путинский режим, а может быть в будущем Запад вообще откажется от покупки нефти и перейдет полностью на зеленую энергетику. И вот есть ли для России в этом шанс, по крайней мере, экономически оздоровиться? Вот какие ваши прогнозы? Спасибо. Я боюсь, что ни одна попытка сдвинуть меня в сторону оптимистического прогноза не сработает. Потому что вот вы говорите такие прекрасные вещи, а я слышу, что, ну да, вот это вот необязательность тушения лесных пожаров. Но, к сожалению, лесные пожары в России вредят не только России, они вредят всему миру. Вообще все, что происходит здесь с точки зрения загрязнения окружающей среды и изменение климата, это происходит во всем мире. И Россия — это вот этот вот гигантский вредитель, который гадит сейчас на всей планете. Никаких признаков того, что это прекратится, я не вижу. Даже когда нефть была дорогая, инвестиции в инфраструктуру уже не велись, да, последние лет 10. Это означало, что Россия каждый год выбрасывала в Северный океан такое количество нефти, как было выброшено в Мексиканский залив в единовременной аварии, которая по-прежнему считается крупнейшей аварией, связанной с нефтью в истории. Да, то есть, ну, я просто совсем... То есть дешевеющая нефть – это абстрактная возможность для России перейти на какую-то другую модель экономики. Ну, это мы исходим из того, что в России будет экономика, и будет кому на нее переходить. А мне кажется гораздо более вероятным сценарий довольно стремительной, все же постепенной деградации и вот этого перехода к энтропии, в котором полыхают леса, нефть течет по океану и прочее, прочее. Ну, поскольку я-то географ, и первую половину своей жизни как раз занимался экологическими проблемами, то у меня более сложная позиция. Почему горят леса в Забайкалье? Во-первых, потому что в этом заинтересованы есть люди, которые пытались выжать площадку с тем, чтобы вывести ее из какого-нибудь там заповедного фонда и потом, возможно, кому-нибудь продать по дешевке. На всяком случае, именно так они горят на Алтае. Но не в этом даже дело. Дело в том, что горят потому, что населения нет, тушить некому. Сибирь депопулирует. Из Сибири люди уезжают. Из сельских территорий они уезжают в города, а из городских территорий они уезжают или в европейские территории, или прямо в Канаду, или в Эстонию, или в Соединенные Штаты. Так вот, людей не хватает. Затем, чтобы следить за лесом, затем, чтобы проводить рубки санитарные и так далее. Значит, что касается нефти, то... Конечно, ну, смысл советского режима заключается в экономике пылесоса. Выдавить или высосать ресурсы из населения и людей для того, чтобы расширить зону своего политического влияния. Это было при Иване IV, это было при Иосифе I. При Путине создается иллюзия вот такой экспансии при реальном сокращении территориального контроля. Так вот, не будут выдавливать земляное масло из земли. То есть, на самом деле, будут выдавливать, потому что всегда нефть будет пользоваться спросом большим, меньшим, по $100, по $140 или по $60. Все равно продаваться будут. Им хватит. Вот им на себя, для элитных трат, хватит. И в советские времена советские элиты ведь тоже жили, с одной стороны, в дичайшем отрыве от широких народных масс, с другой стороны, очень скудно по мировым стандартам. И перестройка-то произошла в значительной степени от того, что секретари обкомов, которые стали ездить за рубеж, вдруг обнаружили, что они живут примерно так же, как в лучшем случае примерно так же, как работник на конвейере где-нибудь в Детройте.
У него свой дом, у него две машины в гараже, а он всего-навсего гайки прикручивает на этом самом своем конвейере. А здесь секретарь обкома. А у него что? Пыжиковая шапка, черная «Волга» и дом из желтого кирпича, который ему не принадлежит, а принадлежит партии. Они захотели такого же. Поэтому, значит, в значительной степени была перестройка. Ну так вот, нефть, газ, золото, древесина, добра хватит. На вот этих ребят добра хватит. На нас, на население, не хватит. Но нам объяснят, что надо подтянуть ремни, потому что на нас хочет напасть Эстония и брецающий оружием блок НАТО. И мы поверим. Во всяком случае, 80% населения поверит. Пока не выгорят пол Сибири, пока вдруг окажется, что жрать нечего. Ну, пока вот мы не упремся рогом в ту самую стенку, которая называется экономическая необходимость. Что после этого наступит добро, Жень, вот я не верю, после этого наступит очередная истерика перераспределения ресурсов между элитными группами. То есть в конечном итоге, через там два поколения, через 25-50 лет, наверное, Россия будет вынуждена встроиться в эту европейскую модель, только это будет уже не Россия, а другое государство, или ряд нескольких государств. К этому надо и ментально готовиться, и материально готовиться, и как-то еще готовиться, но вот просто думать, что это какая-то позитивная тенденция, ну, в некотором смысле, да. Как всегда, мы всегда встраивались... А? Ну, для тех, кто жили в Индии. Ну, империя – это отдельный разговор, очень непростой. На самом деле, должен признаться, что все то, что в России было сделано лучше, начиная от Пушкина и кончая, скажем, городом Петербургом, это была эпоха Европейской Российской империи. И все то, что лучше делается в Соединенных Штатах, в значительной степени заимствовано от Римской империи, начиная от римского права и кончая от Сената и вот этих мраморных статуй сенаторов, которые там стоят в Вашингтоне. Это заимствовано и язык науки, которым 2000 лет пользовались, латынь, это тоже от Римской империи. Так что здесь тоже не так все просто. При взгляде вне отсюда империя – это враг. А, например, для той же самой Средней Азии, куда Россия транслировала европейское влияние, это совершенно другая ситуация. Например, тот же самый Таджикистан за советскую имперскую эпоху вложили в 2,6 раза больше денег, чем было произведено валового регионального продукта на территории республики. То есть ее в 2,5 раза больше дотировали из центра. Другой вопрос, что за это платила Эстония, в частности, и ей это не нравилось. Но для Таджикистан советского образца был гораздо более прогрессивный, чем Таджикистан рахмоновского образца. То есть я еще раз хочу сказать, что несколько сложнее ситуации с Россией тоже, и с империями, и со всеми остальными. И Британская империя, если говорить про либерализм, то Адам Смит придумал эту идею в Британской империи, в самой мощной, как ее назвать, там, колониальной империи. И это, кстати, очень правильно, потому что невидимая рука рынка позволяет зарабатывать деньги только в том смысле, если есть видимая рука государства, которая не позволяет Робин Гуду отмыть или отобрать все то, что ты с помощью невидимой руки заработал. Едешь с рынка через Шервудский лес, тут тебя добрые люди встречают, и ты можешь апеллировать к невидимой руке рынка сколько угодно, если рядом нет видимой руки констебля. Так что власть – вещь тоже необходимая. Мы, либералы, как бы ее не любим, и москвичи, мы хотим свободы, но без полиции нехорошо. Уважаемые коллеги, будем корректны в отношениях наших гостей, дадим им чуточку передохнуть, и у нас… Вы же пойдете с нами рыбу кушать, верно? Если вы нас позовете. Позовем непременно, и поэтому у всех будет возможность задавать там, на открытом воздухе, свои вопросы нашим гостям. А сейчас разрешите начать продолжить те аплодисменты, которые вы начали. Спасибо. Спасибо вам огромное. Спасибо.